Андрей Дементьев. Баллада о матери. Постарела мать за 30 лет, а вестей от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война. Много лет, как все пришли назад. Кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село, мальчиков безусых, не пришло. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал. Кто познал войну, и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно это было вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик: «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой. Стала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили: «Да беги!» Кадр сменился, сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив-здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок. Словно сын ее услышать мог. Дома все ей чудилось кино. Все ждала, вот-вот сейчас в окно посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны.